Приветствую вас, друзья! Добро пожаловать ко мне в гости. Был у нас страшный ветер, и мою теплицу вот так все порвало. Теплица 2 года. Думаю, что некачественный поликарбонат был, зиму стоял, а вот тут не выдержал. Все там повырвал. Да. Хороший ветер был. Все перевернул. Как будто медведь все поворовал. Здесь цело. Тут вот так получилось. Да. Просто слов у меня нет. Полностью будем перекрывать. Вторая теплица стоит нормально. Ничего с ней не случилось. Но она за баней стоит. Поэтому ветер там не такой силы. Вот она стоит целая. Тоже скоро ремонт нужен будет. Снег пошел. Сейчас утро. 9 часов утра. Холодно, морозно так. 4 градуса с минусом. И снежок вот пролетает потихоньку. Такие у нас новости. Да, ночью стучала. Все тут летало, я говорю. Там, наверное, теплицы завтра мы не найдем. Ну, на месте стоят только порванная одна. Укрытие с розами тоже нормальные. Вон даже куски куда улетит. В огороде разлетелись куски. Мах какой-то. И к соседке туда улетел кусок. А вот она обрадуется.